Способы вывода средств с кошелька. Давайте разберемся, каким образом мы можем вывести деньги с биржи Binance на банковскую карту, используя P2P торговлю. Для этого мы заходим в кошелек для пополнений. Все вводы и выводы средств через P2P осуществляются именно через этот кошелек. Дальше нам нужно перевести криптовалюту с основного аккаунта на кошелек пополнений. Для этого нажимаем кнопку «Перевод». Проверяем из Fiat Spot, это наш основной аккаунт, для пополнения, пускай будет USDT. У меня есть свободных $657, переведем их все, а там посмотрим, сколько мы будем выводить, какие будут предложения. Теперь переходим в раздел P2P торговли. Заходим во вкладку «Продать». Выбираем USDT или любую другую монету, которую мы хотим продать. И выбираем деньги, за которые мы хотим продать наши USDT. И вот у нас получается список всех предложений. Имя человека, количество сделок, процент выполненных, курс 93 рубля 23 копейки и лимиты. То есть сколько денег у него есть и какие минимальные и максимальные суммы для одной транзакции выставлены. Смотрим, какие у нас есть ограничения. От 150, от 100, от 100, от 100, от 50. Ну вот это нам подходит. Давайте посчитаем, какие у него условия. С Тинькофф на Тинькофф, отправитель Кристина Ж. Окей. Я хочу продать. У меня есть баланс на кошельке пополнения $657. Нажимаем все и нам показывает 61 246 рублей. Давайте округлим до 60. Карта у меня уже загружена в систему. Если у вас еще нет, можете это сделать здесь. Добавить, продать USDT. Нас перебрасывает на страницу сделки, где мы видим справа чат. Пришлите, пожалуйста, фамилию, имя, отчество получателя, если отличается от данных в профиле. Буду благодарен, я на связи. Напишем ему «Привет». Я готов. Имя совпадает. И ждем. У нас есть 15 минут окно для того, чтобы этот человек перевел нам деньги на нашу банковскую карту. На данный момент мы ничего не можем сделать, можем только пообщаться с ним. Как только он переведет нам деньги, у нас появится здесь кнопка с подтверждением. И после проверки баланса мы уже будем переводить ему криптовалюту. Смотрите, на момент совершения сделки курс фиксируется. То есть все 15 минут для нас курс будет вот этот актуален. 93 рубля 19 копеек. Мы ждем, пока получим 60 тысяч рублей на банковскую карту. И после этого мы уже переведем ему или ей $643 84 цента. Поэтому давайте дождемся, пока поступят деньги. И после этого будем продолжать. Так, смотрите, появилась кнопка «Платеж получен». Это значит, что покупатель отправил деньги на банковскую карту. Давайте посмотрим. Первый этап у нас «Произведите оплату». Второй – «Перевести криптопокупателю». То есть, как только мы проверим деньги на банковской карте, мы нажимаем кнопку «Платеж получен». Внимание! Не забудьте проверить баланс вашего банковского счета или электронного кошелька и подтвердите поступление средств на доступный баланс. Не подтверждайте ордер, если оплата вами не получена. После завершения сделки она не может быть оспорена. Я подтверждаю, что платеж успешно получен. Сумма и информация об отправителе верны. Я подтверждаю, что платеж успешно получен. Сумма верна. Подтвердить. Дальше я вписываю код из приложения двухфакторной аутентификации 067940. Это одноразовые пароли, поэтому ничего страшного, если вы его увидели. Все. Ордер завершен. Продано $643 84 цента. Я получил 60 тысяч рублей на банковскую карту. Таким образом, мы с вами вывели деньги с биржи Binance на
банковскую карту буквально за несколько минут. Теперь нам необходимо оставшиеся деньги на кошельке пополнения вернуть на основной аккаунт. Заходим в кошелек пополнения, нажимаем кнопку «Перевод». Из фиат для пополнения меняем их местами. Теперь мы будем переводить из пополнения на фиатный. Монета USDT. Осталось $13. Все подтвердить. Таким вот образом мы вывели деньги.